자리를 놓게 된 조은형 세일즈 마스터입니다. 반갑습니다. Здравствуйте, очень рада вас видеть. Я мастер продаж Чо Ын-хён. 네, 이렇게 여러 국적의 애터미 사업자분들과 이야기를 на눌 수 있는 기회를 주셔서 감사드리고요. 정말 영광입니다. Благодарю за такую возможность, что мы можем на одном семинаре встретиться лидерами Атоми из разных стран. И благодарю. 우리가 그 속해 있는 나라도 다르고 또 각자 처한 상황도 굉장히 다양할 것 같습니다. Мы все из разных стран, у каждого своя ситуация в жизни. 그렇지만 애텀이라는 도구를 통해서 내 인생의 꿈을 현실로 만들겠다. Но мы все решили, что благодаря инструменту Atomi мы осуществим свою мечту в реальность. 또는 그게 가능할지 알아보겠다. 이런 마음이 같다는 거. Либо также, что мы хотим узнать, правда ли это возможно в Атоме. 이게 참 생각해 보면 굉장히 신비롭습니다. Если об этом подумать, это действительно очень удивительно. 음, 우리 그 잠깐 국적을 뛰어넘는 이런 만남에 감사한 마음을 담아서 다 같이 손인사, 하트 나눠볼까요? 지금 화면 켜신 분들 한번 하트 만들어서 인사 나눠주시겠어요? И давайте выразим все вместе эту благодарность, что нас объединяет. И кто сейчас включил камеры, давайте покажем все сердечко. То есть поприветствуем друг друга вот таким сердцем. 네, 감사합니다. Спасибо вам. 어, 제가 이렇게 많은 분들을 대상으로 애터미 특강을 하는 게 처음입니다. И я на самом деле впервые перед вами провожу лекцию. 그런데요, 저 꼭 애터미로 성공할 거거든요. Но я обязательно добьюсь успеха в Атоме. 제가 성공했을 때, 오늘 이 첫 강의가 기억에 남을 것 같습니다. И я думаю, что тогда, когда я дойду до успеха, я обязательно буду помнить эту лекцию. 여러분들도 다 성공하실 거죠? И вы также же добьетесь успеха, 오케이? да? 네. 우리 성공자로 꼭 다시 만나서 오늘의 이 풋풋하고 서투른 저의 첫 강의를 기분 좋게 기억해 내기로 해요. И я желаю, чтобы мы все обязательно встретились успешными и также обязательно запомнили эту мою первую лекцию. 네. 제 이야기를 좀 하도록 할게요. Я расскажу немного о себе. 어, 저는 오랜 세월 동네에서 공동체 활동을 했습니다. Я в течение очень долгого времени занималась разными видами деятельности в моем районе. 사람을 있는 그대로 받아들이고 돌보는 안전한 공동체. Мы создавали такое безопасное общество, которое бы принимало людей, какие они есть. 그리고 혼자서는 못했던 일을 같이 해내는 공동체. И также общество, где один человек не может что-либо сделать, но вместе друг другу мы бы помогали. 그래서 함께 성장하는 공동체를 만들고 싶었습니다. Также я хотела создать общество, которое вместе развивается. 그래서 동네 사람들과 작은 방송국을 만들어서 팟캐스트 라디오 방송을 했고요. И поэтому мы собирались с людьми с нашего района и проводили такое радио, где приглашали также гостей.
한국에서는 동아리라고 부르는데 작은 규모의 다양한 모임들을 운영했습니다. А, Можно назвать это кружок. То есть это такое небольшое сообщество, где мы что-либо делаем. 글쓰기, 작곡, 영상 제작, 뭐 이런 모임들을 만들었고요. Мы создавали такие кружки по правописанию, создание видео, написание песен. 또 어려서부터 일을 해서 학교 공부를 못한 분들을 대상으로 공부를 돕는 검정고시 모임도 운영했습니다. И также мы проводили дополнительные занятия для людей, которые плохо учились в школе, помогали им подтянуться или сдать экзамены. 동네 사람들이 무대 주인공이 되는 음악회나 동네 축제 같은 문화 행사도 많이 했습니다. Также организовывали много а, районных фестивалей, где каждый гражданин мог бы попробовать себя в роли певца. 이런 활동 때문에 꿈을 이루거나 또 인생의 큰 변화를 맞이한 사람들이 생겨서 이제 활동의 보람을 많이 느꼈습니다. Так как я занималась такого рода деятельностью, я видела много людей, у которых сбывались мечты, и мне это очень нравилось. 저 한때는 꽤나 유명해져 가지고 TV 다큐멘터리에도 몇 번 나왔습니다. И настолько даже стала популярной, что вышла в документальном фильме одного канала. 근데요, 제가 이 활동을 계속 할 수 있었을까요? Но как думаете, могла ли я постоянно дальше заниматься этой деятельностью? 그게 어렵더라고요. И это оказалось тяжело. 뭐가 어려웠을까요? Как думаете, что было тяжело? 제일 어려웠던 것은 바로 돈이었습니다. И самое сложное это были финансы. 제가 낡은 전셋집에서, 그러니까 집이 되게 낡은 집이었는데 조금 덜 낡은 전셋집으로 이사를 했는데요. Я жила в старенькой квартире съемной, переехала в чуть менее старую квартиру. 돈이 없어서 엄청 부담스러운 대출을, 그러니까 은행에서 돈을 빌려야 했습니다. Так как было финансово тяжело, пришлось взять кредит. 그때, 이렇게 살면 안 되겠구나 하는 생각을 하게 됐습니다. И тогда я подумала, что так жить не пойдет. 애터미에서는 그 자기가 원하는 균형 잡힌 삶을 사는 것을 성공이라고 보죠. В атоме успехом является сбалансированная жизнь. 네. 애터미를 만난 뒤에 제 삶을 돌아보니까 제가 그때 균형 잡힌 삶을 살지 못했더라고요. После того, как я встретилась с Атоми, я взглянула на свою прошлую жизнь и поняла, что я не жила сбалансированную жизнь. 제가 배우고 공헌하는 것은 잘 했지만 У меня хорошо было в сферах обучения, изучения или помощи другим людям. 음, 그렇지만 잘 살고 또 사랑하는 것에는 크게 부족함이 있었습니다. Но у меня были пробелы в таких сферах, как жить в достатке или любить. 그러니까 인생 수레바퀴가 찌그러져서 잘 굴러가지를 않지요. И поэтому колесо, оно было неровным, соответственно, не ехало хорошо. 네, 그래서 돈을 벌어야겠다는 결심을 했습니다. Я решила, что нужно зарабатывать деньги. 제가 교육과 복지 쪽에 경력이 있었기 때문에 작은 복지기관의 센터장으로 취업을 했습니다. Так как у меня был опыт в обучении и также в помощи другим людям, я открыла такое небольшое заведение, которое оказывает помощь. 일은 보람이 있었지만 정부에서 이제 돈을 받는 기관이었기 때문에 서류 업무가 너무 많은 거예요.
А, Это место, оно приносило помощь другим людям, но так как а, это место получало помощь от государства, то, соответственно, очень много нужно было заполнять документов. 그리고 막 지켜야 하는 절차도 너무 많더라고요. И также было очень много последовательностей, которые нужно было соблюдать. 저는 동네에서 민간단체를 자유롭게 운영했던 사람이잖아요. Я же до этого вела деятельность, то есть народного сообщества. 그래서 이런 틀에 박힌 일을 하는 것이 굉장히 힘들었어요. Поэтому было очень тяжело вести ту работу, в которой были рамки. 더구나 센터장이라는 직책을 처음 맡았기 때문에 부담도 굉장히 컸습니다. И так как я на тот момент была руководителем центра, то и это была большая ответственность. 그래서 어떻게 할게요? И как думаете, что я сделала? 아침 일찍 새벽부터 나가가지고 막 아이스 커피를 들이키면서 하루, А, 이거, Я выходила очень рано утром и начинала свой день с кофе. 밤 늦게 퇴근하고 토요일, 심지어는, 어, 네, 비디오 시작. 네. 심지어는 사장님. 자꾸 튕기네. Извините минуточку, неполадки с интернетом. 노트북을 사용하시나요? 노트북 사용해서 아마 인터넷이 안 되나? 주연 본부장님, 조은영 판매사님한테 전화 한 번만 해보세요. 네, 알겠습니다. 네. Извините еще раз, немножечко, пожалуйста, подождите. 네 원딜이라고? 미용자님 지금 저기 하신 거죠? 그럼 나가신 거죠? 안 안 들리는데요, 지금? 어. 조은영 사장님 소리가 안 들리는데. 마이크 테스트. 네. 소리 들리나요? 네. 아우, 죄송합니다. 아닙니다. 네, 이어서 이야기하면 될까요? 네. 네. Наладили соединение, сейчас продолжим лекцию. 음. 제가 이렇게 밤늦게 퇴근하고 막 주말에도 일을 하게 되니까 이런 삶이 이어지면 어떻게 될 것 같으세요? Я начинала свой рабочий день рано утром с кофе и заканчивала поздно ночью и работала даже по выходным. И как думаете, что произошло дальше? 네, 짐작하시겠지만 일을 시작한 지 1년 7개월이 지나니까 몸이 이상해지더라고요. Я проработала так год и 7 месяцев, и тело начало сдавать. 밤마다 열이 나고 기침을 했습니다. Каждую ночь у меня была температура и кашель. 동네 병원에서는 폐렴이라면서 점점 더 독한 항생제 약을 줬습니다. В больнице сказали, что это воспаление легких, и давали сильные лекарства. 그렇지만 약을 먹어도 제 상태는 좋아지지 않았고 오히려 나빠졌습니다. Но, несмотря на прием лекарств, состояние мое ухудшалось. 결국 대학병원까지 가서 제가 면역 체계가 망가진 심각한
희귀 질환을 앓게 됐다는 걸 알았어요. Я пошла в большую больницу при университете, и там мне сказали, что у меня очень сильно снизился иммунитет и появилось какое-то очень редкое заболевание. 음. 항암 치료를 받아야 했습니다. И мне сказали, что я должна проходить химиотерапию. 좀 충격적이죠? Шокирующе, да? 아, 이게 그 왼쪽 사진은 제가 항암 치료를 받기 전에 그 병원에서 산책 나와서 찍은 사진이거든요. Фотография слева– это до получения химиотерапии, когда я гуляла при больнице. 이 머리카락이 빠진다고 해서 기록으로 남기고 싶었습니다. Мне сказали, что волосы будут выпадать, поэтому я хотела запечатлеть их. 그리고 오른쪽 사진은 항암 치료를 한 10여 차례 받은 뒤에 몸이 엄청 붓고 머리도 다 빠졌을 때의 사진입니다. Фотография справа– это после 10 процедур химиотерапии, очень сильно отекла и выпали волосы. 불과 3년 반 전의 일입니다. И это произошло 3,5 года назад. 이 사진을 보면 지금 제가 그냥 살아있다는 것 자체에 감사하게 됩니다. Когда я смотрю на эту фотографию, то сейчас я просто благодарю за то, что я жива. 다행히도 항암 치료를 받고 많이 좋아졌지만 И очень хорошо, после химиотерапии мне стало лучше. 면역력이 약해져서 좀만 무리하면 일주일은 막 알아 눕는 거예요. Но очень сильно снизился иммунитет. Что-то мне там, если приходилось напрягаться, то я должна была после лежать целую неделю, восстанавливаться. 이런 제가 걱정됐는지 동네에 아는 분이 저에게 해모임 한 박스를 선물해 주셨습니다. И, видимо, человек очень сильно за меня переживал. Это был просто житель на моем районе. Она подарила мне коробку химохим. 이 선물이 제가 애터미를 제대로 만나는 계기가 됐습니다. И этот подарок стал тем моментом, когда я познакомилась с Атоми. 그게 2025년 작년 1월의 일이거든요. И это произошло в прошлом году, в январе. 하루에 2포씩 먹으라고 알려줬는데 저는 아까워서 하루에 한 포만 먹었습니다. Она мне сказала, что принимать химохим нужно по 2 пакетика в день, но мне было его жалко, поэтому я пила по 1 пакетику. 그때 저는 그 자격증 시험을 준비하고 있었거든요. Я на тот момент готовилась на сдачу экзаменов для получения сертификата. 그 시험이 준비가 많이 필요한 시험이라서 정말 정신없이 그 준비로 시간을 보내고 있었습니다. Это был экзамен, к которому очень много нужно было готовиться, и я прям все в свое время отдавала на подготовку. 그래서 효과를 별로 생각을 안 했어요. Поэтому я не особо задумывалась над эффективностью химохим. 근데 해모임이 떨어질 즈음 Но на тот момент, когда химохим уже закончился, 하루 한 포만 먹었으니까 이제 2월 말이죠. так как я пила по 1 пакетику в день, это настал конец февраля, 이 지난 2달을 돌아보는데 어? 하고 이게 제가 엄청 빡빡한 일정을 무리 없게 소화한 거예요. и я взглянула на прошлые 2 месяца и поняла, что я такую сильную подготовку, то есть такую нагрузку на организм очень хорошо, э, очень хорошо справилась с этим. 어, 체력적으로도 힘들다는 느낌이 없었고요. Я не чувствовала усталость физически. 제가 겨울에 항상 감기에 걸렸었는데 그 감기에도 안 걸렸고 알러지도 항상 있었거든요. 근데 알러지도 없이 잘 지냈더라고요.
И каждую зиму я всегда болела, простывала, но той зимой я не заболела, и также у меня была всегда аллергия. Аллергии также не было. 그 덕분에 자격증 시험도 무사하게 잘 합격을 했습니다. И благодаря этому я также удачно сдала экзамен. 참고로 저는 환절기마다 감기에 걸리곤 했는데요. И также я всегда в этот период смены времени года, смены сезона, я всегда простывала. 작년 1월 해모임을 먹기 시작한 이후부터 지금까지 한 번도 감기에 걸리지 않았습니다. Но с прошлого года, с января, как я начала пить химохим, и до этого времени я еще ни разу не простывала. 저는 면역력을 높이고 피로를 개선하는데 그 해모임만한 것을 본 적이 없습니다. 평생요. И я за всю жизнь не видела такого похожего продукта, как химохим, который бы настолько хорошо укреплял иммунитет и избавлял от усталости. 거기다가 저는 간의 상태가 그렇게 좋은 편이 아닌데요. И также у меня не совсем здоровая печень. 해모임은 이제 독성을 제거했기 때문에 아무 걱정 없이 먹을 수 있어서 정말 다행이라고 생각합니다. И для меня это было очень здорово, так как в химохим нету ядовитости от растений. 그 암세포를 그 없애는 NK 셀이 면역력을 측정하는 기준이 되는 거 아시죠? Вы знаете, что НК-клетки, они убивают раковые клетки. 해모임을 이 3년 이상 복용한 사람은 이 NK 셀이 보통 사람의 3배 정도 이제 더 많다고 합니다. И говорят, что человек, который принимает 3 года и более химохим, у него в 3 раза больше НК-клеток, чем у обычного человека. 그러니까 꾸준하게 먹을 만한 충분한 가치가 있겠지요. И поэтому мы можем увидеть здесь, что химохим действительно имеет такую ценность, чтобы пить его постоянно. 어, 저는 작년 2월에는 근데 이런 정보는 없었어요. В прошлом году, в феврале, у меня такой информации не было. 그런데 몸이 말을 하는 거예요. Но за все это говорило тело. 그러니까 건강이 좋지 않았던 저는 아, 이거는 일단 계속 먹어야겠다라는 생각을 했습니다. И поэтому мой организм, который почувствовал улучшение, дал мне такие мысли, что нужно это пить постоянно. 그래서 4개월치를 한꺼번에 구입했어요. Я купила сразу набор на 4 месяца. 근데 구입하고 나니까 이게 포인트가 좀 크잖아요? И после того, как я купила 4 набора, 4 коробки, у них, соответственно, высокие баллы за них. 그러니까 앞으로도 계속 사 먹을 거다 생각하니까 이 포인트를 어떻게 쓰는 거지? 하고 좀 궁금해지더라고요. И так как я знала, что я буду постоянно теперь пить химохим, я заинтересовалась, что делают эти поинты, эти баллы. 그래서 이걸 어떻게 알아보지? 뭐 고객센터에 전화해야 되나? 막 이렇게 생각하고 있었는데 И я тогда думала, как же это узнать? Нужно позвонить, может быть, в службу поддержки. 짜잔! 이, 이 2025년 3월 3일. 그러니까 제가 해모밀 산지 얼마 안 됐을 때 제가 얼굴도 본 적이 없는 제 계보도 저 위에 있는 홍승혜 본부장님이 운명의 카톡을 제게 보내오셨습니다. И в тот момент, 3 марта, то есть как только почти сразу я купила химохим, ко мне пришло такое сообщение от человека, которого я ни разу не видела. Она оказалась моим спонсором Хонсене, старым мастером, у которой я была очень внизу, и она мне написала.
그 카톡 내용이 뭐 제품 뭐 구입 감사합니다. 궁금한 사항이 있으면 언제든 물어보세요. 뭐 이런 내용이었어요. И что она мне написала, что благодарю вас за покупку, если у вас будут какие-то вопросы, обязательно обращайтесь. 평소 같았으면 아마 무시했을 거예요. Скорее всего, в обычный день я бы просто проигнорировала такое сообщение. 근데 그때 저는 포인트 사용법이 궁금했기 때문에 이분께 단문자를 드린 거예요. Но на тот момент, так как я хотела узнать, что делают эти баллы, то я ей ответила. 자, 제가 문자를 보내니까 우리 스폰서님 저희 시간에 맞춰서 약속을 잡으시고 쏜살같이 달려오셨습니다. И так как я ответила на сообщение, мой спонсор, она сразу договорилась со мной о встрече и приехала. 그리고 이제 포인트 사용법 알고 싶으면 원데이 세미나에 오는 게 좋다고 말씀하셨습니다. И она также сказала, если вы хотите узнать, как пользоваться баллами, то приходите на однодневный семинар. 그 말을 듣고 제가 혼자 그 애터미 티켓 앱을 깔았어요. Я тогда, услышав это, я скачала приложение, где можно посмотреть билеты на семинар. 그리고 이제 제일 빠른 일정을 보니까 바로 그 주 토요일에 원데이 세미나가 있더라고요. И я увидела расписание семинаров, посмотрела самый быстрый, самый ближайший, и он оказался на той неделе в субботу. 근데 티켓을 구하는 티켓 앱인데 티켓 구매 버튼이 안 보이는 거예요. И это было приложение, где я могла бы посмотреть расписание семинаров, билеты, но нигде не было кнопки «Купить билет». 그래서 다시 문자 드렸어요. Я ей снова написала. 티켓 구매 버튼이 안 보여요. 어떻게 구매하나요? Я ей сказала, что я не вижу кнопки «Купить билет», что же мне делать? 그렇게 해서 스폰서님들과 2025년 3월 8일 의정부 원데이 세미나에 참석했습니다. И таким образом я вместе со спонсором приняла участие в однодневном семинаре 8 марта. 그날 성공의 길 강의를 박애란 로얄 마스터님이 하셨는데요. На тот момент Пак Эран Роyal Мастер, она рассказывала лекцию об успехе. 눈이 번쩍 뜨이는 이야기를 들었어요. И я, то есть, услышала то содержание, которое заставило меня очень внимательно послушать. 이분이 애터미 사업을 하시다가 중간에 암이 재발했는데 Она сказала, что во время бизнеса Атоми у нее случился рецидив рака. 병원에 있어도 따박따박 시스템 소득이 들어오더라. Но она сказала, что даже несмотря на то, что я тогда находилась в больнице, заработок с Атоми был постоянным. 이 말이 저에게 크게 다가왔습니다. И вот это то, что она рассказала, очень, очень зацепило меня. 왜냐하면 저는 제 병이 재발할 수도 있다는 것을 늘 생각하고 있었거든요. Потому что я также всегда думала, что, может быть, и моя болезнь может вернуться. 그래서 저는 시스템 소득의 위력을 생각하게 됐고 애터미 사업자로 제 인생을 다시 쓰게 됐습니다. И таким образом я увидела силу системного дохода, и началась моя новая жизнь как бизнес-партнера. 근데 여러분, 제가 지금 사업자가 된 입장에서 그 다시 생각을 해보면 막 소비자가 막 티켓 앱을 깔고 구매 버튼을 막 물어보고 이렇게 나오는 거 완전 대박 맞죠? И сейчас, если посмотреть уже с позиции лидера, то неудивительно ли это, когда потребитель сам скачивает приложение для покупки билетов на семинар и спрашивает, как его купить?
이런 대박이 나는 비법이 뭘까를 생각해 봤습니다. И я подумала, какой же есть секрет в этом. 내가 궁금했던 타이밍에 문자를 받은 게 중요했습니다. Очень важно было, что на тот момент, когда я интересовалась, что я получила сообщение. 같은 사람도 이제 어떤 상황이냐에 따라 반응이 완전히 달라질 수 있잖아요. Так как у каждого человека в любой ситуации может быть а, разная реакция. 그런데 우리가 사람들이 어떤 상태에 놓여 있는지 그 타이밍을 다 알 수 있나요? Но можем ли мы знать каждый такой момент, происходящий в жизни другого человека? 모릅니다. Мы не знаем. 그러니까 우리 그 스폰서님처럼 기회가 될 때마다 문자를 보내고 전화를 하고 찾아가는 것이 답인 것 같습니다. И поэтому я думаю, ответом а, будет как мой спонсор. При любой возможности написать сообщение, позвонить и встретиться. 그날 해모임 네 박스 매출이 뜬 것을 보시고 얼굴도 본 적 없는 저에게 홍승혜 본부장님이 문자를 보내주셨고 그것 때문에 제 인생이 바뀌었습니다. На тот момент, когда Хонг Сенье, Стармастер, увидела покупку 4 химохим, она написала мне, человеку, которого даже не видела, и вот именно это изменило мою жизнь. 저도 이제 그 스폰서를 복제해서 누군가의 절묘한 타이밍에 인생을 바꾸는 문자를 보내는 사람이 될랍니다. И я также, дублицируя моего спонсора, хочу стать таким человеком, который в этот замечательный, в этот удивительный момент отправит то сообщение, которое изменит жизнь. 그러려면 어떻게 해야 한다? А для этого 기회가, что нужно сделать? 기회가 될 때마다 그냥 한다. Просто делать всегда, когда появляется возможность. 응, just do it. Просто сделать. 이건 저 스스로 다짐하는 말이기도 합니다. Это та фраза, которую я себе также повторяю. 이번엔 제가 절대 제품을 만났지만 후속 관리 타이밍이 좋지 않았던 경험을 좀 말씀드릴게요. И я хочу также рассказать вам такой случай, когда, несмотря на то, что был очень замечательный продукт, но не попали в тайминг, не попали вот в общение с потребителями. 사실 저는 해모임을 선물 받기 몇 년 전부터 애터미 회원이었습니다. Я на самом деле до того, как получила в подарок Химохим, несколько лет назад зарегистрировалась в Атоме. 애터미를 만난 계기가 오랜만에 고향 친구 집에 놀러 가서 하룻밤 자고 왔는데요. Как я в первый раз познакомилась с Атомием? Я встретилась с моей подругой давней и переночевала у нее. 밤에 씻고 그 친구 화장품을 바르는데 그 화장대에 애터미 아쿠아 수분크림이 있더라고요. Когда я умылась, я увидела, что у нее на столике для макияжа стоит аква-крем Атоми увлажняющий. 그래서 발랐는데 느낌이 좋았어요. Я нанесла его, и мне очень понравилось. 그래서 가격만 안 비싸면 사야겠다 생각하고는 이거 비싼 거야? 하고 물어봤어요. И я тогда подумала, что если это не будет дорогим, я его куплю. И спросила, дорогой ли этот крем. 그랬더니 친구가 비싸지는 않은데 회원 가입해서 사야 된다고 말하더라고요. И подруга сказала, что он недорогой, но чтобы его купить, нужно зарегистрироваться. 그렇게 애터미 회원이 되었습니다. И так я зарегистрировалась в Атоме. 그리고 네트워크 마케팅 회사라고 해서
저는 사업은 안 하고 물건만 사겠다고 분명하게 선을 그었습니다. И так как это компания сетевого маркетинга, я поставила сразу черту, что я буду покупать продукт, но бизнес вести не буду. 그랬더니 여러분, 그 친구가 정말 아무 말도 안 하더라고요. И на самом деле подруга после этого, она ничего и не говорила мне. 저는 그냥 혼자서 알아서 아쿠아 수분 크림을 주문해서 쓰고, И я просто самостоятельно использовала этот крем. 나중엔 더 페임도 쓰고, После я использовала Fame набор, 또 앱솔루트도 사서 썼습니다. и даже я покупала набор Absolute и использовала его. 그 절대 제품을 만났잖아요? Я встретила продукт высокого качества. 근데요, 여러분, 이거 진짜 이게 중요한 얘기인데, 제가 평소에 화장품에 관심을 갖고 다양한 제품을 써봤던 사람이 아니었어요. И здесь на самом деле очень важный такой момент. Я не тот человек, который увлекается, интересуется косметикой и активно ее использует. 그러니까 사용 방법도 잘 몰랐고, 제품의 질을 비교할 만큼 어떤 경험이 없었어요. То есть я даже не знала, как пользоваться косметикой, и также у меня не было опыта сравнить ее. 그러니까 아침, 저녁으로 꾸준하게 6종을 다 바르지도 않았고요. 상황에 Поэтому, 따라 바르다 말다 막 이랬습니다. поэтому на самом деле я даже не наносила весь продукт утром и вечером, то есть все 6 продуктов, которые входят в набор, и я также наносила его время от времени. 그래서 품질 차이를 크게 느끼질 못했어요. Поэтому сильно увидеть разницу в качестве я не смогла. 그냥 이거 괜찮네, 뭐 이 정도? Просто подумала, хороший набор. 그래서 큰 감동 없이 그냥 기초 화장품만, 그러니까 색조는 써보지 않고 구입하기가 좀 부담이 돼서 그냥 딱 기초 화장품만 떨어지면 다시 구매하는 정도의 소극적인 소비자였습니다. И поэтому я была такой пассивным потребителем, просто покупала уходовую косметику. Я даже боялась покупать декоративную, потому что не могла ее попробовать. 근데 여러분, 제품이 아무리 좋아도 제대로 또 꾸준하게 써야지 효과를 볼 수 있잖아요. Но мы же с вами знаем, чтобы увидеть эффективность продукта, мы должны его наносить регулярно и правильно. 그리고 실제로 효과가 있더라도 내가 변화가 생겼는지 관심을 기울여야 효과를 느낄 수 있잖아요. И также, чтобы увидеть результат, что мы действительно изменились, а, для этого также мы должны быть заинтересованы. 이게 굉장히 중요한 게 제가 지금은 앱솔루트를 쓰면서 효과를 엄청 느끼고 있거든요. И это действительно очень важно, потому что сейчас, когда я использую Абсолют, я вижу действительно большую разницу. 그건 지금은 제가 사업자니까 제대로 사용하게 되고요. 그리고 진짜 효과가 있는지 관심을 기울이기 때문에 그런 겁니다. Это происходит потому, что сейчас я лидер, и я использую правильно продукт, и также я интересуюсь изменениями или эффективностью. 이건 우리가 사업을 할 때 굉장히 중요한 부분인 것 같습니다. Я думаю, что это действительно очень важный момент в нашем бизнесе. 어떤 사람은 제품의 특징에 관심이 많습니다. Кто-то очень сильно интересуется особенностями косметики. 그런 사람은 이제 며칠만 써봐도 제품의 질이 좋은지 나쁜지 바로 압니다. Такие люди, они, использовав продукт даже несколько дней, сразу уже знают, качественный он или нет. 그렇지만 제가 만난 더 많은 사람들은 저 같은 사람, 제품의 효과에 큰 관심을 기울이지 않습니다. Но большинство людей, которых я встречала, как я также, они не заинтересованы, то есть не настолько заинтересованы в продукте. 또 사는 게 너무 바쁘니까
제대로 사용하지도 않습니다. И также они очень заняты постоянно и не используют а, правильно продукт. 아무리 좋은 영양제도 먹다 말다 하면 효과를 보기 어렵잖아요. Ведь даже если какой-то очень хороший БАД мы будем принимать, но не постоянно, то и нам сложно будет увидеть результат. 화장품도 꾸준하게 제대로 발라줘야 제품의 효과를 볼 수 있고요. Точно так же и с косметикой. Если мы будем наносить продукт постоянно, регулярно, то мы сможем увидеть изменения и результат. 그래서 후속 관리가 중요하다. Поэтому очень важно общение с потребителями. 어, 이 말하면서 제가 엄청 사실 부끄럽거든요. На самом деле, мне всегда немного стыдно рассказывать эту историю. 이렇게 말하면서 제가 스스로를 바로 세우고 있다, 이렇게 생각해 주시면 좋겠습니다. И вы можете думать, что рассказывая также эту историю, я еще раз напоминаю себе о том, как нужно вести бизнес правильно. 자, 만약에 그때 제 직속 스폰서인 제 친구가 저에게 질문을 해줬으면 어땠을까요? Если мы представим, что на тот момент, если бы мой вышестоящий спонсор, моя подруга начала задавать мне вопросы, что было бы тогда? 은영아, 화장품 써보니까 어때? Например, вот ты попробовала косметику, как тебе? 너 일주일쯤 써보고 피부에 어떤 변화 있는지 나한테 말 좀 해주라. Или вот ты уже используешь косметику неделю, расскажи, как изменения. 뭐 이런 말 한마디라도 저한테 해줬다면 아마 저도 조금 더 신경을 써서 바르고 또 제품의 효과에도 관심을 더 가졌을 것 같습니다. Я думаю, что, получая такие вопросы, я бы чуть более активно и регулярно использовала бы продукт и видела результат. 저는 점차 친절한 안내가 없는 애터미에 시들해지고 있었거든요. То есть 시들. на тот момент не было ведения к меня как потребителя. 만약 선물, 그 해모임 선물을 받고 효과를 보고 또 본부장님의 문자를 받지 않았다면 자연스럽게 애터미와 멀어졌을 겁니다. И я думаю, что если тогда я бы после не получила в подарок химохим, не увидела результат, не получила сообщение от Стармастера, то я бы постепенно отдалилась бы от Атоми. 사업자를 안 한다고 해도 소비자가 될 수 있잖아요. Даже если человек не будет лидером, бизнес-партнером, он может быть потребителем. 친구가 놓친 그 타이밍의 영향을 이렇게 돌아보니까 후속 관리가 정말 중요하다는 것을 느낄 수 있었습니다. И теперь, когда я смотрю на эту историю, когда моя подруга упустила этот момент, то я понимаю, что здесь важно было именно этот пункт общения с потребителями. 네. 어, 그리고 저는 이제 제품을 써봤을 때 굉장히 좀 효과를 봤던 제품이 차전자피가 있거든요. И также один из продуктов, в котором я увидела результат очень хороший, это псилиум. 네, 제가 변을 좀 잘 원활하게 보지를 못해요. У меня были проблемы с туалетом. 그런데 차전자피를 그 하루 3번을 먹으니까 이게 변이 원활하게 그 배변 활동이 되더라고요. Но после того, как я начала пить псилиум 3 раза в день, то у меня все пришло в норму. 그리고 제가 아는 분이 또 배변 활동이 어렵다고 해서 차전자피를 권했었습니다. И также был мой знакомый, который также пожаловался на такую проблему, и я порекомендовала ему псилиум. 그분은 그 변을 못 빼면 너무 고통스러워서 그 병원에 가서 억지로 변을 보는 그런 습관이 있으셨거든요.
У него он настолько страдал от того, что он не смог сходить в туалет, что ему приходилось идти в больницу, чтобы решать этот вопрос. 근데 그분이 차전자피를 드시고 난 다음에 효과를 보셨어요. Но после того, как он начал пить псилиум, он увидел результат. 이분이 교회를 다니시는 분이신데 Он ходил в церковь, он ходит в церковь, 제가 그 후속관리차 방문을 하고 어떠셨어요? 물어보니까 и когда я встретилась с ней, и спросила, как вам? 저한테 할렐루야 이러시더라고요. Она мне сказала «Аллилуйя». 그래서 차전자피 굉장히 강추합니다. Поэтому я очень сильно рекомендую псилиум. 네, 그리고 제가 또 좋아하는 제품 중에 캡슐 세제 있어요. И 올인원 также, 캡슐 세제. и также я очень люблю порошок капсульный. 제가 알러지가 있다고 말씀드렸잖아요. Я говорила вам, что у меня аллергия. 해모임을 먹으면서 많이 좋아졌는데 После приема химохим она значительно улучшилась. 근데 지금도 굉장히 독한 성분이 있을 때는 알러지가 올라옵니다. Но и даже сейчас, если я принимаю что-то с таким сильным составом, то аллергия появляется. 그 올인원 캡슐 세제를 쓰기 전에 한국에서 많이 쓰는 그 세제가 있거든요. 그 세제를 쓰고 그걸로 세탁을 하고 그걸 실내에 빨래를 널게 되면 제 코가 난리가 나는 거예요. До того, как я начала стирать вещи капсульным порошком от Atomi, я использовала порошок, который очень популярный в Южной Корее. И если вот после стирки с этим порошком развешивала вещи на сушку, и, соответственно, я чувствую запах этого порошка, то у меня очень сильно начинал страдать нос. 네, 근데 올인원 캡슐 세제로 바꾼 뒤로는 실내에 빨래를 널어도 전혀 그런 현상이 나타나지 않았습니다. Но после того, как я начала использовать капсульный порошок от Atomi, даже если я развешиваю вещи, то сейчас мой нос уже не реагирует. 네. 그리고 한 가지만 더 또 추천을 드릴게요. 애플 페논입니다. И хочу еще рассказать о своем фаворите, это яблочный фенон. 제가 작년에 슬림 바디 챌린지에 참여했거든요. Я в прошлом году принимала участие в Slim Body Challenge, челлендж для похудения. 네, 그때 차전자피, 애플 페논, 보이차 이렇게 세 가지를 함께 먹었습니다. И в течение челленджа я вместе пила псилиум, яблочный фенон и чай пуэр. 근데 이 애플 페논이요. 다이어트 할 때 너무 도움이 돼요. И яблочный фенон при диете очень сильно помогает. 네, 이게 지방 분해를 하기도 하고요. Он расщепляет жир, 그거 외에도 다이어트 할 때는 뭔가 먹고 싶잖아요. 근데 애플 페논이 되게 달콤하면서 상큼한 맛이기 때문에 다이어트 하는 사람에겐 굉장히 큰 위로가 됩니다. и так как при диете очень хочется кушать, перекусывать, то яблочный фенон, как является таким вкусным, сладким, то очень также хорошо поддерживает. 체중을 줄이는 거는 굶으면 쉽게 할 수 있지만 Коне- 체지방을 줄이는 건 어렵잖아요. Конечно, мы можем, да, голодать, быстро сбросить вес, но при этом снизить жировую массу очень тяжело. 네, 작년에 이 조합으로 다이어트를 했을 때 체지방 5% 정도를 줄이는데 성공했습니다. И в прошлом году, когда я принимала участие в челлендже похудения, то благодаря этим трем продуктам, я снизила свою жировую массу на 5%. 네.
여기까지 제가 제품 경험과 저의 체험담을 이제 마무리하려고 합니다. И сейчас я хочу подойти к концу рассказа о моих фаворитах в продуктах и также о моем опыте. 저의 이야기가 좀 어떤 그 여운을 남길지 궁금한데요. Мне очень интересно, какое впечатление оставил мой рассказ. 다른 건 다 잊어버리더라도 꼭 기억해 주셨으면 하는 두 가지가 있습니다. И даже если что-то вы забудете, но я очень хочу, чтобы вы запомнили две вещи. 첫 번째는 기회가 될 때마다 그냥 한다. Just do it. Первое– это при любой возможности просто делайте. 두 번째는 후속 관리를 한다. Второе– это обязательно общайтесь с потребителями. 네. 오늘 이야기 들어주셔서 감사합니다. Благодарю вас, что сегодня выслушали мою лекцию. 네, 다음에 성공해서 오늘 이야기 같이 즐겁게 회상하기로 해요. Давайте с вами договоримся, что позже, когда мы все вместе добьемся успеха, обязательно вспомним о сегодняшнем опыте. 네, 감사합니다. Да, спасибо Спасибо вам. Чо Ун Хён, мастеру продаж, и, конечно же, Ли Любовь. Огромное спасибо вам за то, что переводите нам все наши еженедельные